команда из города Киев под названием «Теория смеха». Universal Pictures представляют. Команда КВН «Теория смеха» подготовила зажигательный танец. Если бы этот танец мы показали в марте, то снега бы не было, Берите этот танец с собой на пикник вместо спичек. Не танцуйте этот танец на заправках. Это опасно. А хлопцы, а чему вы без меня начали? Юрчик, это секс и танец. Детям здесь не место. Не называйте меня больше Юрчик. Я тепер каратель. Юрчик каратель. Юрчик не каратель, а покараний. Тобі жоді мама запретила в КВН грати. Заплач на сцені. А коли останні сумірки, дивився плакав. Скажи шутку, коли зашкалює. Ну давай, вони все одно після вас виступають. А тебе на честь Леніна назвали, і то неудачно, і вам. А тебе дівчина зраджує. Ось із ним. А вам ще всіх мініатюрах разом грати. А ти на ось сам почитай. А зря це був твій диплом что это было? Я не знаю, но уже второй раз повторяется. Продолжаем? Продолжаем. А тема игры — кино. И существуют актеры одного жанра. Представьте, Стивен Сигал сыграл в фильме не своего жанра. Джек! пляже. Привет, детка. Хочешь меня? Где ты? Зоопарк в Древнем Египте. Верблюд. Верблюд. Горбон. А многие представляют, что программисты размножаются именно так. страшный сон бомжа. Молодые люди, вы когда добьете, не выкидываете? Так мы уже все. О, хорошо. Колзы кол полыс. А, импортный, не примут. <реклама> Собрание котов. Товарищи коты, я собрал вас здесь, потому что у нас назрела серьезнейшая проблема. Мы начали терять просмотры на ютюбе. Так, есть какие-то предложения? А давайте, давайте пять за хвостом. Это уже было. А давайте обыграем футбол испанский клуб. Эх, этим сейчас никого не удивишь. А давайте есть собак! Ким Чин -кот. Это не наши методы. А так, а вы почему молчите? У вас есть какие-нибудь идеи? А, прекратите. У меня есть идея. Давайте устроим бал и на него созовем всю нечисть. Бегемот, вы опять за свою. Вы меня никогда не поймете. Так, в общем, я знаю. Давайте создадим свое шоу и назовем его «Кошкин дом 2». О, 9 жизней на стройке провести. Пацаны, пошли лучше в бизнес. Какой бизнес? Шаурма. Там все равно половина наша. Вот знаете, стоим на сцене шестером, Дима нас пятеро. А где Юрчик? Так он пошел грабить, убивать и распространять легкие наркотики. Зачем? Ну так в аспирантуру теперь три статьи надо. Команда КВН «Теория смеха». Стремитесь к знаниям.